І далі також медіа повідомляють, що росіяни зараз не користуються нашим Керченським мостом. Вони зараз перейшли на паромні переправи, таке сказав речник ВМС України Платенчук, і каже, що часткове забезпечення окупаційних військ на півдні йде з Ростова. Там будують залізницю з Ростова вздовж узбережжя Азовського моря до Джанкоя, але вона знаходиться в зоні ураження українських засобів. Тобто правильно ми розуміємо, що Росія вже намагається в обхід Криму забезпечувати своє військо? бо розуміє, що скоро прийде кінець їхнього панування на кримському повіострові, чи це вони таким чином ну вберігають себе від втрати? Ну дело в тому що є такое поняття диверсифікація поставок і тому однозначно, ані б ані, якщо би і нічого б не угрожало Кеченському мосту. Они как раз из-за этих законов военных для подготовки нескольких сразу логистических цепочек они бы отстраивали железную дорогу. Тем более там есть такая возможность по Донбассу, по крайней мере, в Клинница и из Таганрога напрямую бросить на Мариуполь железку в в Волноваха, Мариуполь в этот перегон. С Таганрога есть железная дорога через Заловайск в сторону Донецка, которая, опять же, на Волноваху возвращается. Это северная ветка, так называемая. То есть можно сказать, там как минимум две железные дороги могут быть в качестве ракадных, использованы вдоль линии фронта, вдоль Азовского побережья, идущих, использованы россиянами. И они будут это делать. То есть эта дорога, да, мы до нее можем доставать, но почему-то до сих пор не слышно об ударах по мостам. Там есть два моста, которые переброшены через реку Миус под, под Таганрогом и реку Кальмиус под Мариуполем, Донецк-Мариуполь. Это два, два вернее, две созвучных реки, Миус и Кальмиус. Так вот, там эти, до этих мостов мы достаем, но почему-то еще до сих пор серьезных ударов не было. В прошлом году мы нанесли поражение мосту через Кальмиус и все. Пока еще можно это делать. Я думаю, Генштаб должен принять решение на уничтожение. Дело в том, что этого моста, дело в том, что если они запустят эту железную дорогу, то увеличится раза в два поток военной амуниции, которая россиян, которые идет на Запорожское, на Херсонское направление. Для нас это очень опасно. Для У россиян это проблема снабжать Херсонское направление и Запорожское потому они, в принципе, железку строят. Удар по Керченскому мосту точно надо будет наносить. Неважно, используют они максимально его или нет, он должен быть в строя только из-за того, что это одна из веток поставки. И выведение потом железной дороги в районе того же Мариуполя, Таганрога, не даст возможности россиянам допустим перебрасывать достаточное количество сил средств особенно в крым херсон и запорожье потому здесь опять такая логика есть потому непонятно почему мы еще до сих пор по керченскому мосту не нанесли серьезного удара у нас уже есть чем давно есть чем ракеты м39 1 м48 м 107 это атакамсы для хаймерсов они давно уже работают по крыму то есть были удары мы их видели по Бирбеку, по Джинкую, по Сакам, в принципе дальность позволяет ударить и по киевскому мосту. Опять же, это все в вопросах генштаба, то есть они должны принимать решение, но уже запозда, вернее уже запоздало.